А пулиски то вам не мороженое. Это гораздо вкуснее, чем мороженое. Ледяной фруктовый десерт для лета. А, смотрите это видео. Дамы и господа, здравствуйте! Вы все знаете, что есть мороженое. Даже многие наверняка знают, что есть сорбет. То есть это мороженое без молока. Но многие не знают, что в Италии есть Подобные вот такие региональные червугоды. Есть, например, на Сицилии есть величайший гранита. В Риме есть мощнейший град Токейка. В Апуле есть то, что называется кремолату. Что-то типа сорбет, но с огромным количеством фруктов. Эти фрукты, они никак не перебиты, не перетерты и так далее. Это они в большом кусочке, которые придают ощущение, что ты ешь говорить, ледяной фрукт. Традиционно кремолату делается из инжира. Инжир, он очень, когда спелый, апулийский инжир, о, сладкий, очень сладкий, очень мощнейший, у него очень мало жидкости. кремолату с инжиром добавляется воды и минимальное количество сахара потому что там уже очень сладкий. Потом начали делать кремулату из разных, из разных фруктов. Вот мы сегодня сделаем из малина, как раз сезон, вообще Она уже достаточно жидкая, вот, и она немножко киста. Поэтому будем, соответственно, добавлять э, сахар и воды, так, чтобы получить вот ту консистенцию и ту сладость, которая нам нужна. Малиноны, малинизации, малинизации, малинизации. И начнем его помять. Можем вилкой. Вот так Мы должны получить некое пюрешка с большими кусочками малином. Мощнейшим. Если вдруг остались какие-то целые малины, еще лучше. Это кремолату очень-очень-очень хорошо. Когда что-то замороженное, ощущение сладости снижается. Вы попробуйте взять любое мороженое, поесть, попробовать его вот, и почувствуйте, насколько он сладкий, а потом оставить его там, чтобы растворялся. Вы его попробуйте в комнате температура, и вы поймете, что это намного слаще, чем когда был мороженое. Но сахар очень важен, потому что если бы не было сахара, мороженом, не было мороженого. Потому что это сахар, который дает возможность получить такую консистенцию, как у мороженого, у сорбет. Поэтому чем больше сахар, тем лучше консистенция. Но когда, ну, когда... Оно слишком сладкое, то не, не величай. Поэтому вы должны каждый раз попробовать фрукты. и начинаете добавлять сахар сладости должна быть чуть больше чем то что вы хотите получить в конце попробуем так когда вы будете добавлять сахар в многие фрукты пойдет экстракция жидкости, которая есть в фруктах. Поэтому прежде чем, если что, откорректировать жидкости, вы оставляете его немножко так, чтобы весь сок выходил из фрукта. Видите, уже намного жиже. Ну что, попробуем. идеально. Возьмите пленка. Манач. Манач. Закрываем. И его поставим в морозильник 12 часов. По возможности, по возможности раз в полчаса, час, откройте и перемешивайте. Перемешивайте так, чтобы э, не появились вот такие комочки, комочки льда. Потому что они не величайшие, когда комочки льда не величайшие. О, дамы и господа, вы помните, что мы делали вчера? Мы давили фрукты, давили малину, давили сахар, перемешали, Потом мы все это ставили в морозильник, вот, перемешивали несколько раз. Каждый часик немножко перемешивали. Начали. И что мы себе сегодня получаем? Мы сегодня получаем величайший кремолату. Смотри, какая, какая красотища. Делаем немножко шариков. Очень важно, что консистенция должна быть вот такой немножко кремная. Это наш величайший кремолату, Это величайшее решение для сладости. Летом с делайте кремулату, как видите, в лучшем нечего делать. Наслаждайтесь. Обязательно море, горы, отдых, о, мощнейший, да? И подпишитесь на мой канал. И все, и все, и все. Может мне не хватает немножко чесночего. Все.